Добрый день или вечер. Заказывали вот такие дверцы на сайте Mechanikin. В Гродно находится ихняя фирма. Значит, без вопросов созвонились, сообщили размеры. Ребята все сделали оперативно, ориентировочно в течение 3 недель заказ был готов по размерам. Никакую не брали ни предоплату, ничего, все передали, все полностью, комплектация, шнур, анкерные болты. Вот, как бы мы очень довольны, все было по размеру, поставили. Сейчас я вам покажу, вот как бы открывается так. Все супер сделали, даже по просьбе возможность крепежа с последующим, так скажем, снятием, чтобы потом облицевать плиткой. Все четко, все красиво. Обещают, что со временем, так скажем, металл не поведет и дают гарантию. Поэтому спустя какое-то время, если кому-то интересно, сбросим уже, так скажем, по результатам использования через какой-нибудь год. Ну, в целом все качественно, все супер, все надежно. Поэтому спасибо большое. Ну, значит, ну, хороший товар должен, в принципе, стоить хороших денег. Всего хорошего.